Всем привет, с вами Автодок. Когда вашему автомобилю уже ничего не грозит и с ним уже проблематично что-либо сделать, потому что накладок дверей практически нет, вам поможет обычный шумоизоляционный вибропласт. Сейчас я вам продемонстрирую, как отремонтировать такой гнилой автомобиль. Смотрим видео. Подрезали двери по контуру, потому что когда мы наклеим вибропласт, он украдет у нас зазор, и по уровню вибропласта мы срезали контур двери. Теперь нам осталось с помощью такой тонкой жести восстановить контур двери, не хватающие углы, съеденные мышами, и начнем отклеивать вибропласт. Установили наш контур двери с помощью тонкой жести. Что она торчит, ничего страшного, она у нас сейчас обтянется. Обезжирили дверь, приготовили заранее кусок вибропласта. Разглаживаем его. Подрезаем. Загибаем наш вибропласт вовнутрь. Ты что, завел? А что, больше кроме стартера ничего не надо? Клеим его к коробу двери. Ага, дай ключи, ворота открыть. Обрезаем по форме. Ага. И ключи, ворота, где печь открыть.
Вот получилась у нас такая дверь. Дальше мы погреем здесь пену, нормально разгладим, чтобы сейчас не тратить время на видео. И, значит, еще один нюанс: нужно будет проделать дренажное отверстие, чтобы вода в двери не стояла, потому что сейчас дренажи мы заклеили. Потом сначала обработаем внутреннюю поверхность с антигравием. Дальше в том же духе сделаем водительскую дверь. Обклеим наш автомобиль, замотируем и зальем антигравием. А ты прячешь глаза за фарами, и все идет чередом, как до ре ми. Твои мысли поют гитарами и тревожат душу минорами, а вокруг все гуляют. Вот, слегка стемнело, но машина все-таки готова. Мы ее покрасили антигравием. Ну, выглядит вполне неплохо. Для тех, кто сейчас начнет говорить, что типа да это все херня, короче, там отлетит, Ну, это уже третья машина на моем счету. Первый был мой Матис. 4 месяца, полет нормальный. Посмотрим, как будет дальше. Всем, кому понравилось видео, ставим пальцы вверх. Подписываемся на мой канал. Пока.